Мой шок просто в шоке. Я, конечно, знала, что ковер в нашей квартире грязный, но чтобы настолько. Это наше до. Покажу вам все пятна поближе. Ковер я буду чистить моющим пылесосом от бренда Voxlin. Сразу поняла, что без чистящего порошка тут не обойтись, и заказала банку побольше. Расход порошка очень экономичный, 10 грамм на 2 литра воды. Вот такая чистая щеточка была до начала чистки. Ну что ж, приступаем. Хочу отметить, что от порошка нет огромного количества пены, и это огромный плюс. Вы только посмотрите, как мощный пылесос всасывает всю грязь. Это прям вау. Ну что, готовы видеть ковер после? Честно, я в шоке. И это только после первой чистки. На ковре не осталось ни единого пятнышка. Однозначно рекомендую, все артикулы оставила в описании.